Госуниверситеты в Швейцарии дешевые, даже для иностранцев. Например, в известном Женевском университете плата за обучение составляет 1000 швейцарских франков за один учебный год. При этом вы легко можете найти более дорогие частные университеты, но все равно они будут дешевле большинства рейтинговых вузов Америки. А вот школы для иностранцев платные, но туда все равно огромное количество желающих, чтобы потом попасть на бесплатку в престижный швейцарский вуз, потому что без